О Пресвятая Дева Всеблагога, Сына Мати Всеблагая, Грады и Святаго Храма сего Покровительницы, Всесущих во грехах, скорбях, бедах и болезнях, Верной Предстательницы и Заступницы, прими молебное пение сие от нас, недостойных раб Твоих, Тебе возносимые, и яко же древле грешника, на всяк день многожды пред честной иконой Твоею молившегося, не презрела еси, но даровала еси ему нечаянную радость покаяния, и преклонила еси сына твоего многим и усердным к нему ходатайством, к прощению сего грешного и заблудшегося, такой и ныне не презри молени нас, недостойных рабов твоих, и умоли сына твоего и Бога нашего, да и всем нам, с верою и умилением поклоняющимся пред целебоносным образом твоим, дарует нечаянную радость грешникам, погрязшим во глубине зол и страстей, вседейственное вразумление, покаяние и спасение, сущим в скорбях и печалях утешение, обретающимся в бедах и озлоблениях совершенное сих избытие, малодушным и ненадежным надежду и терпение, в радости и изобилии живущим, непрестанное благодетелю Богу благодарение, бедствующим милосердие, сущим в болезни и долгонедужии, и оставленным врачами, нечаемое исцеление и укрепление, и ждившим от недуга ума возвращение и обновление, отходящим в вечную и нескончаемую жизнь, память смертную, умиление и сокрушение о грехах, дух бодр и твердый на милосердие суди и надежду, о Госпоже Пресвятая, умилосердися у всех чтущих всечестное имя Твое, и всем яви всемощный покров Твое заступление, о благочестии, чистоте и честнем жительстве пребывающие, до скончания их во благости соблюди, злые благи сотвори, заблудшие на путь правый настави, всякому делу благому и сыну Твоему угодному споспешествуй, всякое дело злое и богопротивное разруши, в недоумении и трудных и опасных обстояниях обретающимся незримую помощь и вразумление с небеси не спасли, от искушений, соблазнов и погибели спаси, от всех злых человек и от врагов видимых и невидимых защити и сохрани, плавающим сплавай, путешествующим с путешествуй, сущим в нужде и глади буди питательнице, немущим кровой пристанище буди покров и прибежище, многим подача деяние, обидимым и неправедно гонимым и заступление, клевету, поношение и хуление терпящих незримо оправдай, клеветники и хулители пред всеми влечи, ожесточенно враждующим нечаемо подашь примирение, и всем нам, друг ко другу, любовь, мир и благочестие, и здравие с долгоденствием. Супружество в любви единомыслие сохрани, супруги во вражде и разделении сущие умири, соедини я друг ко другу, и положи им союз любви неразрушимый, матерям детородящим скорой подашь разрешение, младенцы воспитай, юные уцеломудри, отверзи им ум к восприятию всякого полезного учения, страху Божию, воздержанию и трудолюбию настави, от домашней брани и вражды единокровной миром и любовью огради, без матерних сирот буди мати, от всякого порока и скверной отврати я, и всему благому и богоугодному научи, прелещенный же его грех и нечистоту впавшие, скверну греха отъявший, из бездны погибели изведи, вдов буди утешительница и помощница, старости буди жезл, от внезапной смерти без покаяния всех нас избави, и всем нам христианскую кончину живота нашего, безболезненную, непостыдную, мирную и добрый ответ на страшном судище Христове даруй, приставшийся в вере и покаянии от жития сего, со ангелы и всеми святыми жить и сотвори.
скончавшимся внезапной смертью милостиво быть и Сына Твоего умоли, и о всех усопших, и жени Ему сродников, о покоении Сына Твоего моляющих, самобуди непрестанной теплой молитвенницей ходатайца, да все на небеси и на земле ведется, яко твердую непостыдную предстательницу рода христианского, и ведущая славит Тя, и Тобою Сына Твоего, с обезначальным Его Отцем, и единосущным Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Без сомнения, сверх и без истины.